Сейчас мы посмотрим эксперимент не с частотой 1 Гц, с полным пониманием об обратке и прочим вещам. Сейчас мы просто оценим 3 Гц, 5 Гц с разными длительностями. В основном подбирается та длительность, под которую она начинает срабатывать, именно реле. Конечно, реле может сработать и с более меньшей длительностью. Для данных движков от пылесоса важным имеет значение только напряжение. То есть вы можете урезать потребление за счет длительности, но повысьте на латере напряжение. Давайте мы посмотрим, как это будет работать. Итак, включаем напряжение на 150 вольт и включаем на 3 Гц. На 3 Гц у нас запускается с 8%. Возьму 9%. Значит, при 8% у нас идет потребление 67 Вт. Ну, 70 с чем-то Вт. Видеокамера под углом на штативе стоит. Давайте поднимем напряжение. 270 вольт. 3 Гц. В принципе, она работает как постоянно. Потребление 100 Вт, 98, 84 Вт, 125 Вт. Далее, сейчас мы будем менять ситуацию. Включаем на 5 Гц. На 5 Гц. Так, дальше. И длительность. Движок уже начинает греться, хотя потребление там незначительное. Так, напряжение у нас включено. Теперь мы смотрим на 5 Гц. 10%, 11, 12, 13, 14%. 14% длительность. Потребление. В районе 150-160 Вт. Двигатель нагревается. Рукой держать очень горячо. Давайте попробуем 7 Гц сделать. На частоте, как это называют, Шоумана, да? Или кого там. Дальше я не помню, частота ритма мозга. И давайте посмотрим длительность. 19%. Потребление 170, 159. Ну, будем считать 180 от силы. Давайте попробуем выкрутить на 250 вольт. Что у нас тут будет по потреблению также? %. 280 Вт. Двести 280 Вт. Но шурует он примерно как двигатель, который просто в розетку включен и работает.
Надеюсь, вы видели, да, этот процесс. То есть здесь есть какой-то смысл. Например, если вам надо сделать не 1 Гц, как бы, да, для подталкивания, а больше частоту, то есть тоже можно выдержать потребление в двигателе. Проблем таких здесь нету. Ну и вопрос, многих спрашивали, почему здесь стоит конденсатор, да? Ну, когда вы из пылесоса вытаскиваете конденсатор, это для того, чтобы сглаживать искру на щетках вот здесь. То есть идут помехи. А вот этот конденсатор, он сглаживает помехи, и старые советские телевизоры на это реагировали. Вот эти ламповые и кинескоповые, которые. Поэтому вы можете спокойно снять этот конденсатор, включиться вот так и проверять его. Двигатель горячий стал. В общем, вы видели, вот я 7 Гц сделал, там было около 20% длительности, это примерно то же самое. Вот так это все будет работать. Вот на этом пока все, ребята, удачи.